Света. Светочка, любимая моя девочка. Я дорогая очень... наша любимая Света. Светлана. Светочка, я поздравляю тебя с днем рождения. Я поздравляю тебя с этим замечательным праздником, с твоим, только твоим праздником, днем рождения. Поздравляю тебя с днем рождения. Я поздравляю тебя с днем твоего рождения. Света, я поздравляю тебя с днем рождения. Я поздравляю тебя с твоим днем, с днем твоего рождения. Днем рождения. Поздравляю, Светлана, с днем рождения. Конечно, с днем рождения. Светочка, дорогая, просто будь. В этом мире, в этом воплощении. Ну, честно, я никогда так не поздравлял. Желаю тебе прийти туда, куда ты идешь. Я хочу тебе пожелать всего самого лучшего. А вот что тебе нужно, наверное, ты определишь сама. Что поможет тебе сделать жизнь более насыщенной, яркой, счастливой, радостной. И на самом деле, вот интересно, что можно пожелать такому человеку, как ты. Что можно пожелать автоному? Это всегда радость. Это всегда что-то новое. Здоровье и счастье. Свет. И пусть этот свет всегда будет с тобой. Свети для нас. Свети для себя, свети для этого мира. Люблю тебя. Много внутреннего света и улыбок. И чтоб ты была счастлива. И почаще улыбаться. Счастья в душе. Женского счастья. Вот ты как автослесарь, который разбирает машину на винтики и гаечки, чтобы отремонтировать машину, а ты последовательно человека вывешь к такому состоянию, которое нам именно нужно. И я от всей души хочу пожелать тебе процветания, чтобы люди прислушивались. Светлые, добрые люди, которые тебя понимают, которые тебя поддерживают. Чтобы больше людей, с которыми тебе интересно общаться. А окружение действительно было глубокое, понимающее, интересующееся, и которым можно отдавать, и от которых можно брать. Я очень тебя люблю. За открытость и за то, что, Света, ты не паришься по поводу того, что о тебе будут думать другие, и я считаю это правильно. И сам учусь делать так же. И мне очень хочется, чтобы в твоей жизни все было легко. Легкости. Чтобы прям вот, вот так вот моментально случалось все то, что ты хочешь. И чтобы вот это волшебство все время витало в воздухе рядом с тобой. Чтобы все дорожки были открытыми. И на каждой дорожке была любовь. Что тебе любовь, которую ты, скорее всего, видишь? Ну, с трудом и со страхом говорю. Ну, у меня внутри страх, конечно. Люблю. И чтобы всегда было много энергии, много внимания. Пусть всегда с тобой будет это наполнение. Наполнение жизнью. Чтобы она всегда была в тебе, а ты в ней. Люблю тебя. Ты умница, ты молодец. И... спасибо тебе большое за то, что ты есть. Спасибо тебе за то, что есть возможность взаимодействовать с тобой. Спасибо вам то, что мы здесь. И еще хочу поблагодарить тебя за то, что ты даешь нам, что ты нам рассказываешь. Это очень полезно, и открываются другие стороны нас, наши стороны, которые раньше мы не замечали, но которые очень большую роль играют в нашей жизни. Спасибо тебе за то, что ты есть. За то, что ты родилась в этот день, и за то, что ты с нами. Что ты хочешь познать, увидеть, расшириться. За то, что ты себя раздаешь. И еще раз огромная тебе благодарность за то, что ты есть с нами. Всего-всего-всего-всего-всего тебе самого светлого, самого доброго, самого прекрасного. Обнимаю. Обнимаю, люблю, целую.